Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Александр, снова компания М2 с вами. Мы сегодня проведем обзор свежего ремонта в ЖК Парк Победы. Здесь мы сделали ремонт по пакету индивидуальный, это однокомнатная квартира, 36 квадратов. Поехали! Итак, перед нами стояла задача сделать из небольшой однокомнатной квартиры уютное жилье, в котором все сможет поместиться и пользоваться им будет удобно. То есть начнем с вами с входной зоны. Здесь мы видим, входная дверь это от застройщика, мы отделали ее доборами от межкомнатных дверей. Но вы сейчас смотрите на меня с того места, которое бы от застройщика вы бы не увидели. То есть вот этот проем раньше был вот таким дверным проемом. То есть маленьким, отсюда мы попадали в комнату, вот здесь был вот такой угол. То есть это неудобно, и стояла задача для того, чтобы расширить пространство, и небольшая однокомнатная квартира воспринималась как большая площадь, в которой удобно жить. Мы с вами можем увидеть, что вот этот участок стены мы оставили не просто так, за потолком сделана закладная, она позволяет в дальнейшем заказчику разместить здесь встроенный шкаф-купе. То есть был составлен технический план нашими дизайнерами, в котором были учтены расстановки мебели, расположение электрики и освещения. Также стоит отметить, что данный ремонт мы провели удаленно, то есть заказчик потратил всего 2 дня на то, чтобы мы провели встречу на объекте, определили фронт работ, подготовили расчеты договор, подписали его и выбрали материалы, которые в дальнейшем будут использованы на этом объекте. Далее заказчик улетел из Краснодара, и весь ремонт проходил удаленно. Заказчик регулярно получал фотоотчеты, и все согласования также велись через нашу рабочую группу. Итак, мы с вами видим вот эту нишу, в которой будет наш шкаф. Для этого, повторюсь, сделана за потолком закладная. Также мы в зону гардеробной вынесли щит, который находился в прихожей. Ну, естественно, там бы мешало расположению мебели, вешалок и так далее. Хочу также обратить внимание, что ламинат, так как зона объединена, он уложен единым контуром, без порожков, без прерывания на кухню и на комнату. Точно так же сделан потолок, то есть ширина всей квартиры, она позволила использовать максимальную ширину полотна натяжного. Таким образом, ни между прихожей, комнатой и кухней мы с вами не видим никаких стыков. Далее тут реализовано еще одно решение, которого мы сейчас с вами пока, к сожалению, не видим. Это будет видно, когда будет установлена мебель. За потолком сделана еще одна направляющая закладная для размещения вот в этой зоне дверей купе. Таким образом, комната будет зонировать помещение на кровать с прикроватными тумбами, так называемая спальня. А в этой части будет гостиная, то есть здесь будет размещаться ТВ, в этой части будет диван. То есть эта часть освещения, она включается этим выключателем. Часть освещения, которая будет в зоне спальни, включается этим выключателем. Во всей квартире использован один вид обоев. На одной стене он использован с таким серебристым узором, который очень интересно играет на свету. То есть, с одной стороны, мы смотрим, этот узор не так бросается в глаза, и когда падает свет из окна, этот рисунок становится более выразительный. Все остальные стены, они поклеены компаньоном к этим обоям, и дополняет его это и коридор, и комната, и кухня. Выполнена закладка трассы от сплит-системы, то есть в дальнейшем будет осуществляться монтаж, и сплит-система, как и положено, будет располагаться над изголовьем кровати. Сделаны скрытые ниши под шторы. Радиатор, хочу обратить внимание, было принято решение оставить от застройщика, так как здесь будут висеть шторы и, соответственно, его прятать. Итак, мы с вами попадаем в кухню. Здесь был задуман дверной проем, мы его демонтировали до потолка, таким образом сделали вот такой вход. Кухня тоже не очень большая, но и заранее мы распланировали, как будет стоять кухонный гарнитур, из каких элементов он будет состоять, и сделали соответствующие выводы для рабочей зоны, для ТВ-зоны, для сантехники, для подключения варочной панели духового шкафа, для вытяжки, и также сделан подвод вытяжки за потолком. Здесь сделан электровывод для дальнейшего подключения подсветки рабочей зоны кухни. Ну и далее мы там в углу сможем увидеть отдельно выведенную розетку для холодильника.
Освещение здесь организовано двумя группами, то есть это группа точечных светильников, которые подсвечивают общую кухню и, в принципе, зону приготовки. На плане мы задумывали, что здесь будет стоять обеденный столик, и, соответственно, в этом месте мы сделали вот такую интересную люстру на выбор заказчицы. Далее хочется отметить то, что здесь радиатор отличается от того, который в комнате. Сам кухонный гарнитур в будущем будет в таком стиле, лофт, наверное, с черными ручками и другими элементами, такими хорошо сочетающимися с черным цветом. Поэтому радиатор здесь выбрали черного цвета, выводы перенесли в стену, так как штора здесь не будет. На балконе мы с вами видим, что фасадный кирпич, который был от застройщика, мы покрасили в цвет, выбранный заказчиком. Уровень пола мы подливали стяжкой для того, чтобы он сравнялся с уровнем пола в комнатах, кухне. На полу керамогранит, плинтус в едином стиле, как и с квартирой. И необычный балкон идет с двумя выходами. Через один можно попасть на балкон из кухни, через другой вход можно попасть напрямую из комнаты. И самая сложная задача, которая стояла перед нами, это все разместить в санузле. То есть это чтобы была душевая кабина, которая таким образом организована. Размер ее 90 на 90, нам удалось разместить, как заказчик хотел, большую раковину. Она идет подвесная, с тумбой, выкатными ящиками, вот такое красивое зеркало с подсветкой. И для того, чтобы добавить шарма во весь этот интерьер, был выбран вот такой подвесной светильник. Далее у нас размещается инсталляция, так как счетчики вынесены застройщиком в подъезд. То есть здесь есть небольшой лючок, который достаточно редко нужно будет обращаться. Соответственно, он так вот выглядит. На стенах мы с вами видим не обычную настенную плитку, это керамогранит. Работы более сложного порядка, но к сожалению, только в керамограните есть выбор таких цветов, такой текстуры. Это заказчица посмотрела картинки в интернете и очень хотела создать у себя похожий интерьер. Далее мы с вами видим, что пространство мы организовали таким образом, что у нас разместится и стиральная машина, для нее организованы все необходимые выводы, инсталляция, электрический полотенцесушитель, хотя санузел тут немногим больше, чем 3 квадратных метра. Как вы видите, поместилось все. Это позволило именно правильное планирование для того, чтобы понимать, как все станет. Все это делается через чертежи. Дорогие друзья, наш видеообзор подошел к концу. С вами была компания M2 Development. Мы с вами провели обзор в однокомнатной квартире 36 квадратов. Это ЖК Парк Победы. Мы работаем по всему городу. Данный объект и данный видеообзор позволяет вам понять, насколько важно грамотное планирование ремонта, чтобы учесть все, особенно в таких небольших квартирах. Если вам нужна помощь, обращайтесь. Мы поделимся своим опытом и будем работать вместе. Пока!